И всем привет, ребята, сегодня мы будем играть в метель. Сегодня мы будем проходить Адель. Ну, я понимаю, нужно... И сегодня мы будем проходить Адель. Как же мне надоели эти непонятные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вид. Так, все, мы начинаем. Нет. А что делать? Ничего, он даже тут гирлянду поставил. Ха-ха-ха. Погодите. Слышите? О, релакам. Встать можно? Стой, что собака. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Говорит, блин, вытащить, а сам я не знаю. Ничего нет, это. Ой. Все хорошо? Ты там жива? Блин, я ее убил. А, не, жива. Так я не знал. Заперто. А что там внутри можно проверить? Что-то серенькое вижу. Точно. О. Ай. Куда мне прятаться? Я и прячусь сюда нельзя. Куда? Пробую за дверью. Ладно, хотя бы кем-нибудь ты мне помог. Что за шум здесь был? Я тебя присяду не спать? Не спалю. Это будет жесть. Б. Погоди-ка. Куда мне прятаться? Сюда. Наверное, под стол. Нет, сюда, наверное. Уф. Так и знал, что под стол. Я думаю, эти под стол, он через эти щельки меня спалит, а нет. Обзор на какой-то томик. Так себе. О. Понятно. А тут у нас что? Ничего даже нет. Может тут? Ой. Ой, блин, я застрял. А, фу. А это что за механизм? Я хочу открыть холодильник. Куда? Холодильник ничего нет. А тостер? О, подарок. Что мне тогда делать? Это что там? Все, мы на свободе. Это что? А, ну пойдем. Что тут у нас? Ничего. Ничего. О. Нет воды. О, ламповик. Ну ок. Вентиль какой-то. Подарок. Ну ладно. Что ты смотришь, смотри. В столе. Ой. Ой. Спалит. Он спалит. А такая, куда делся? Вот это. Меня спалят. Меня спалят. И меня убьют. Все, идет. Что мне делать? А, все, он меня спалил. Все, он меня спалил. Не было никого. Блин, все, он меня спалил. А что я переживал? Открываем ячейку.
Откуда я его респиратор возьму? Ё-моё. О. Что я сделал? Ставься. Не ставится. Просто прячемся. Блин, не ставилось. Ну ок. Здесь уже не снял. Опа. Ты ее открыта? Может, попробуй. Раз, два, три. Побежали, побежали, побежали. Ой. Прячемся, прячемся, прячемся. Ключ. 100% от этой двери. Ну сейчас я точно сбегу. Запад. Боже мой. Может, это ты? Ой, это что? Тряпка. Чайник. Пустой чайник. Погоди, может, мне нужно вот эту штуку на место вернуть? Нет. А зачем у меня сколько зерка? Наверное, нет. Кажется, я что-то понял. Что, типа просто порвал? У меня же спалит. Закроем пока. Что закрыть я могу? Да. Можно закрыть, открывать. Ой. Я откуда-то ключ? А, там ключ лежал. Так, ок. Я на месте. Тут какой-то код. Погодите. Я вроде видел отсюда 4. Погодите-ка. 9. 9. И погодите, кажется... Что это? Ну, ладно, 5, погодите. Значит... Это 4, 5, 9. Что это? Все, у нас все есть для побега. Блин, это что-то нет. Что делать? С этой комнаты закончили, пойдемте открывать ту. Погодите. Вот же. Вода. Понятненько. Все, жди. Я скоро выбегу из этого курятника. И что, ставим чайник с водой. Будем ждать, пока закипит. Давай, кипи. Ты что свистишь? Я сказал, кипи. Бежим. Нет. Куда бежать? Мне... Куда? Фу. Блин, я, кажется, свет забыл выключить. Блин. Мне пиз. Что так? Я свет выключил. Все хорошо, да? Понял. Кажется, я понял. Ой, вот. Нет. Свечка. Наверное, погодите, мне не кажется, или... Да, все. Тупой капкан.